Чтобы начать топить, обязательно открывается верхняя задвижка. Это открывается труба. Далее у печи имеется еще 3 задвижки. Вот это первая, она под основной. С левой стороны и с правой стороны. Когда эти 3 задвижки закрыты, печь работает в режиме обогрева. При закрытой вот этой задвижке будет нагреваться центральная часть, средняя, точнее, часть печи. При закрытой левой задвижке будет нагреваться левая сторона. При закрытой правой задвижке будет нагреваться правая сторона. Когда эти задвижки открыты, печь работает в режиме камина. То есть тепло из топки сразу непосредственно направляется в трубу. Соответственно, если мы закрываем задвижки, то печь будет греться вся. Теперь, друзья, несколько секунд моей навязчивой противной саморекламы. Если вы хотите сложить в своем загородном доме хорошую и надежную отопительную, отопительно-варочную или уличную кирпичную печь, а также целый печной комплекс, то подходящий готовый проект можете выбрать в моем печном каталоге. Там же через форму связи можно заказать у меня индивидуальный проект печи, который будет полностью соответствовать не только вашим хотелкам и мечталкам, но и планировке вашего дома. Ссылка для перехода в каталог находится в описании к ролику и в закрепленном под видео комментарии.